Всем добрый день, добрый вечер. Хочу вам показать свою последнюю посылку за 2020 год. Получила ее в последний день прошлого года, но ролик снимать было некогда. И вот теперь со временем как-то посвободнее, и я вам хочу ее показать. Вот наполнение моей посылки. Сейчас я все вытащу и вам все покажу. Итак, я разложила посылочку, распаковала я ее давно. И заказ был сделан по новогоднему бланку из-за вот этих прелестных подсвечников. Поставила специально коробку вдали, чтобы показать вам, как серьезно Ефраше относится к своей продукции, чтобы ничего не разбилось. Запаковано было очень тщательно вот в эту плотную коробку, толстый картон. Все утрамбовано, все запаковано. Аннотация идет длинная. В аннотации написано, как нужно обращаться осторожно со свечами, не переносить свечи, не давать детям, не переносить свечи с зажженным пламенем. Ну, в общем, всякая такая информация о безопасности. Вот эти свечи, я их видела у девчонок на ютубе. Цвет у них розовато-лиловый. Камера неправильно передает цвет. Я посмотрела по таблице цветов, вот, к какому цвету относится этот цвет основной. Розовато-лиловый. И золотым, как и на сундучке, видите, золотой дождь или россыпь золотая. Белочка, птичка, олень, та же самая птичка. Вот. Очень приятные на ощупь, они такие немножко шершавые, не выскользнут из рук. Я очень довольна этими подсвечниками. 2 штуки. Я уже туда поставила свечи. Свечи я поставила вот такие из Икеи. Диаметр этой свечи 4,5. Сюда предназначаются чайные свечи. Знаете, такие вот, есть такие вот, ну пополам, если эту свечу, и такой вот металлический наконечник. Они называются чайными. Ну, я поставила вот такие свечи. Вот они у меня, они такие, видите, вам не видно. Тоже такие розовато-лиловые попались. Вот. Вот из-за этих подсвечников я сделала заказ. Сейчас покажу, что было дальше. Ну, подарок-сюрприз, что я получила. Это натурель. В прошлый раз не было натуреля, когда я делала заказ. Это первый подарок. Кто не знает, как выглядит натурель, покажу свой в виде капли росы. Приятный запах, его представлять не надо. И взяла помаду, тоже в подарок, 112 тон. Так, ставлю. В этот набор входил гель для душа, пряное яблоко с корицей, мыло для рук, тоже яблоко с корицей, гамаш для душа, тоже яблоко, корица, и крем для рук, только из серии яблок, ой, зимние ягоды. Сейчас скажу точно, как называется. Все время забываю. Ягодная фантазия. Ягодная фантазия. И также в этот набор еще шла губная помада гигиеническая с ароматом пряного яблока. Гигиенические помады мне и Ефраше не подходят, я ее открывать не буду. Вот. Ну, вот это и весь мой заказ. Но поскольку я перед Новым годом получила заказ, все у меня уже есть, все я уже знаю. Не было у меня только гамажа. Вот. И я вам хочу, девчонки, сказать, что гамаш меня очень-очень порадовал. Так, вот так выглядит гамаш. Он такого цвета оранжевенького, темно-оранжевенького, как джем. Видите, косточки, вкрапления. Вот, он не очень густой, не жидкий. Вот так он растирается.
Скрабирование деликатное. И чувствуется, что здесь есть масла. Я залезла я в интернет, чтобы посмотреть о составе этого средства. И что же я вычитала? Так, это с экоголика. Значит, вода, на втором месте глицерин, василек синий, ксантовая камедь, миндаль. Здесь 50% от состава почему-то показано. Видите, и даже Кволик одобряет. Вот, Кволик одобряет состав. Но я думаю, он одобряет, потому что 50% состава только изучено. Дальше идет молочная кислота, салициловая кислота и лимонная кислота. Вот я думаю, что вот этот пилинг скрабирования происходит как раз за счет вот этих 3 кислот. Молочная, салициловая и лимонная кислота. Каждая из кислот несут свою функцию. Я почитала отзывы. Отзывы все положительные, почти все положительные об этом гамаже. Но что меня удивило, что девчонки, которые писали отзыв о этом гамаже, вот, все писали, что, ну не все, но писали, что они пользуются для лица этим гамажем. Хотя в аннотации очень ясно, понятно написано: использовать 1-2 раза в неделю. Так. Только для наружного применения и не наносить на кожу лица поврежденных и раздраженную кожу тела. Но на лицо не наносить. Так. Сейчас вот нет, не получится. Короче говоря, даже вот в аннотации на русском языке написано на самом креме, что на лицо не наносить, но практически во всех отзывах я прочитала, что пользуются девчонки, нанося его на лицо. Ну, когда я это прочитала, через полминуты я была уже в ванной, уже сразу намазала свое лицо. Мне очень понравился эффект. Я держала на лице этот гамаш приблизительно минуты 3. Вот пока я там намыливала все тело. Ну, туда-сюда, 3 минуты прошло, и я его смыла. Когда я вышла из ванны, я побежала смотреть на свое лицо. Что вам хочу сказать? Все поры, особенно на носу, у меня были открыты. Ну, я сделала небольшую чистку лица, протерла тоником. И мне очень понравился эффект очищения этим гамажем. Вот. Я думаю, что я буду повторять. Попробую подержать 5 минут. Мне понравилось. И лицо такое гладенькое. Вообще кожа рук, ног. Ну, лицо все такое гладенькое после гамажа. Беленькое, бархатистое такое. Запах, девчонки, обалденный. Вот в гамаже самый сильный запах. Мне кажется, что он даже сильнее, чем в креме для рук. Может быть, потому что в ванной влажность. Ну, душ и гамаш и близко даже не стоит. В геле для душа аромат намного слабее. Кстати, пока я копалась в этих статьях, я наконец-то прочитала, чем отличается состав мыла для рук от состава геля для душа. Значит, здесь в мыло для рук добавляется глицерин, идет второй строчкой, но это хорошо. И еще добавляется гидролат, но это тоже хорошо, такое соединение воды с какими-то веществами. Ну, короче говоря, это тоже хорошо. Ну, это все по поводу Ифраше. Еще вам хочу рассказать о нашей продукции. Мне подарили вот такой набор «Крымские каникулы» на Новый год. Я как-то не любительница российской косметики. Ну, у меня вообще ничего практически нет. Даже в советские времена не было. Но об этой косметике я вам хочу немножко рассказать. Состав натуральный, везде 100%. Так,
Состав 100% натуральный. Из чего же состоит этот набор? Меня сразу заинтриговала первая строчка. Крем, масло, марокканский апельсин. Чтобы масло, сочетание крем-масло. Следующее. Сухой скраб для тела, имбирный эль. Мыло, сливочная овсянка. Вот. Я уже все попробовала. Начну с мыла. Мыло моет хорошо, после него кожа аж скрипит. Ну, я мылами как-то не пользуюсь, вообще всеми веществами, ну, средствами на мыльной основе я не пользуюсь. Но мыло мне понравилось. Так, дальше сухой скраб для тела, имбирный эль. Так, сейчас я вам все покажу. Так, вот так выглядит эта коробочка. Вот так выглядит мыло. Видите, там такие скрабинки, овсянки, как бы. Оно практически без запаха. Так, теперь вам покажу сухой скраб для тела, имбирный эль. Здесь всего 50 грамм. Это подарочный набор. Я уже зашла к ним на сайт. Значит, полноразмерной версии 250 грамм. Так, ой, посыпется. Ну, он сухой. Так, я израсходовала где-то 1/5. То, чего там было. Я знаю эти скрабы сухие. Значит, написано, что... Ой, какой же аромат у него, девчонки. Какой аромат. Вот нож суешь в банку. Аромат бесподобный. Здесь и цитрусы. Ой, очень-очень приятный запах. Срок годности 18 месяцев. Я знаю такие скрабы. Если ты его открыл, через 3 месяца он станет сухим камнем. Так, сейчас покажу. Он такой вот сухой. Так, тут у меня был этот гель. На этой руке покажу. Вот смотрите. Тоже такие сахарные скрабинки. Сейчас я затру. Так. Не передает камера, очень плохо. Значит, масло прямо, вот я потерла, ну так я вижу, но на камере не передает, сколько там масла. Рука становится такая масляная. Ну вот я помылась этим скрабом. И лицо, естественно. Скраб очень легкий, деликатный, можно сказать. Какой два у него недостатка. Это очень нестойкий запах. Ну, там эфирные масла. Так, эфирные масла какие, сейчас вам скажу. Состав натуральный, такой натуральный, прямо... Так, состав: сахар, соль морская, оливковое масло, миндальное масло, имбирь, молотый хмель, абрикосовые косточки, эфирное масло иланг-иланга, витамин Е. Очень нестойкий запах. Запах чувствуется только, когда в банку носом залезешь. Что мне понравился? После того, как я смыла этот скраб, на теле была такая пленка масляная. Ты ее абсолютно не ощущаешь. Я когда вылезла из душа, я прямо так боялась нарушить эту пленку. Я промокала воду, чтобы, не дай бог, полотенцем ее не стереть. Ну, кожа гладкая. Практически, правда, не пахнет. Нет, есть аромат. Если вот сильно-сильно принюхаться, аромат все-таки есть. Мне очень понравился этот сухой скраб. Я думаю, что я буду его однозначно покупать еще. Так, вот так. Вот. Мне очень понравилась пленка после него. Вот эта масляная. Она абсолютно не ощущается на теле. Так, и следующий продукт был... Это вот это интригующее название: крем-масло, марокканский апельсин. Запах у него обалденный. Чувствуется только когда носом в банке. И все. Так дальше не чувствуется. Так, вот он такой консистенции. Вот он. Так, видите? Оно прямо тает на руках. Впитывается очень долго. Скажу сразу. Впитывается очень долго. Практически не впитывается.
Я думала, крем-масло будет впитываться, ну, почти мгновенно. Вот. Видно, не видно. Но оно не впиталось. У меня кожа очень блестит, на камере этого не видно. Вот. Я уже сидела в этом крем-масле и в перчатке целлофановой. Питает неплохо и увлажняет неплохо. Вот. Насчет этого продукта, ну, он мне понравился. Конечно, я им буду пользоваться, буду изучать. Может быть, даже я буду покупать что-то это фабрика крымская, называется «Дом природы». Весь набор я посмотрела по интернету, стоит 350 рублей, так что, ну, относительно недорого. Состав полностью натуральный. Вот все продукты, которые были в наборе, мне понравились все. Я их никому передаривать не буду. Вот они все. Буду пользоваться сама. Если кому-то попадутся такие продукты, возьмите на пробу. Вам понравится. Вот уверена, что вам понравится. Я даже не ожидала от нашего производителя такого качества. Ну, пахнет, аромат очень приятный, но не стойкий. И вот побыстрее бы впитывался. Вы знаете, у меня уже впиталось масло. Масло уже впиталось. Масло-крем уже впиталось. Так, ну на этом мой обзор закончен. Вот. Спасибо вам за внимание. Ставьте лайки, кому понравилось. Кому не понравилось, ставьте дизлайки. У меня, я вот видела, много дизлайков бывает. Так, поставлю. Вот. Поставлю. Вот. Всех с Новым годом. Всем здоровья, удачных покупок, удачных новинок. В Фраше я видела одну съемочку, и там девочка показала, что ей пришел пробник на какие-то новые ароматы, такой оранжевый. Так что все впереди. И Фраше нас будет удивлять еще. И всем до свидания, всего доброго, пока.